эксперимент с перчиком костер. Вот такой он должен быть. Вот. Заявлено, что он где-то 30-35 сантиметров. Но посмотрим. Значит, я этот перчик посадил 6 января. Пикировал 18 марта. Был посажен двумя способами. Значит, первый способ это было с вермиком. Это вот этот вот у меня перчик, который левый и правый, который был посажен без всего. Значит, выводы какие получаются. Тот, что с вермиком, у нас вырос на 45 сантиметров, который без вермика на 35, как и заявлено. Значит, что наглядно видно? То, что у нас идет с вермиком, очень зеленый и намного больше, как говорится, ботвы, листьев и всего остального. Без вермика листья более светлые и листочков намного меньше. Но вывод еще какой. Ботвы-то больше, но самих плодов меньше. То есть вот с этого кустика у меня было собрано всего 5 штучек. С этого кустика у меня было собрано 10 штучек. И вот уже еще один готов к созреванию. Не знаю, мне, конечно, какие семена попались. Вот они должны быть такие вот остренькие, торчать вверх. А у меня получаются они полненькие и не такие острые. Значит, для наглядности показываю созревшие. Очень хорошо идут в засолку. У меня уже все сотрудницы насобирали их. Одной штучки хватает на литровую баночку. Остроты хватает вполне. Значит, я бы так сказал. Получается, что у нас? То, что, да, с вермиком растения растут лучше, зеленее, но плодов дают меньше. Вот, выводы будем делать дальше, когда растение у нас примет полную свою созреваемость. То есть, если будет вот такой вариант, как костер, тогда будем уже считать, что кустики у нас дали нам полный ответ. Всем удачи, всем спасибо. Еще вот такой у меня есть цветочек. Всем пока. Всем удачи, хорошей погоды, больших урожаев.